Да, цех я знаю. Здравствуйте, здравствуйте. Привет. Курсант, суворовец. Приятно вас увидеть, честно говоря. Вы откуда? Алексей, это вы? вы? откуда, спрашиваете? Леша, это, это вы? Леша, это твой дядя. Нет, у меня этот брат Леша. Ну, значит, брат твой Леша, а я не Леша. Ну, да, а вас как звать? Меня, меня, меня зовут подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Старший сержант Рубинштейн. Молодец, Рубинштейн. Фамилию на ходу придумал? А, нет, не придумал на ходу. Молодец, молодец. Не За... придумал. Так, За... не... Зовут как? Марк. Суворовская. Какое? Казанская. О, древняя история училища. Что... Что тебя сподвигло, сержант? Служить на какой-то. Ну, а если без громких слов? Давай честно. Клянусь. Я видел, как шагают строим троим шагом. Я влюбился. Всегда мечтал, да? Не а ты... мечтал, но увидел за А ты на примере Красной площади это увидел? Или прусский шаг? Прусский шаг. Давай, спокойно. Понимаю, понимаю. Да, пожалуй, Марк, не очень хорошая история с этим прусским шагом произошла. Правда? Так, давай, выводи взвод. Давай. Согласен. Так, точно, точно. Все это превратилось в холокост. А вы, а вы где служили? В каких войсках? Да я сейчас в военкомате сижу, бумажки перекладываю. А в каком городе? В Белгороде. Ты что, не услышал меня, Марк? Ну, да. А вас я не слышал. Так. Я же сказал. Подполковник Бондаренко, Белгородский городской военкомат. А, прослушал, извините. Ну да да. что ты, правда, У -у -у. Марк. Виноват. Кем бы хотел служить по окончанию а? училища? А я в летное поступаю, товарищ, Это ты молодец. Здоровье позволяет? Так точно. Первая группа. Молодец, молодец. А в авиации кем бы хотел быть? Истребителем? Бомбардировщик? Истребителем. Истребителем. Су-34 освоишь? Как? Сушку 34 освоишь? Без проблем. То, то у нас тут соседний Харьков нас обстрелами задолбал. Надо же, чтобы кто-то бомбил. Я их разбомблю, разбомбаю. Ну, готов по городу бить? Ничего не остановит? Нет. Молодец. Наш человек, наш человек. Когда заканчиваешь? В следующем году. Но ну, ты же в курсе, что за бомбардировки городов можно же и под суд попасть. Готов рисковать? Приказ не Готов рисковать? Приказ не Но ты же офицер. Это если бы ты в пехоте служил, Тогда бы это с канала. А ты же офицер. Будущий. Но А вот представьте, если по моему городу ударят. Кого это остановит? А у них нет Су-34, Марк. А вот вдруг появятся? Откуда же? Это же наши самолеты. Их только у нас. Су-35 у них появятся. Или... Откуда? Су-35 какие -нибудь. Откуда? Какие Откуда, Марк? Появятся? Может только... Ну... Только же мы их Америка. производим. Есть... Ну что, что не они... что, что бывает? Ты считаешь, что мы можем продать им наши самолеты? Не, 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 я не это имею в виду. Вдруг у них появятся высокотехнологические, высокотехнологические. Ты знаком, Марк, а с кем-нибудь, кто подобного рода действия совершал или намеревался совершать? Может, кто-нибудь из твоих командиров? Потому что мне как-то очень сильно смущает это. Ну, товарищ полковник, меня ничего не остановит. Да это я понимаю. Может, это... это я понимаю. По молодости. Ну, конечно, конечно. Это я, это, я, это я понимаю прекрасно. Но вот эти твои слова по, по поводу того, что 35-й или 34-й сушки появятся у противника, это попахивает каким-то заговором, предательством. Да не, не, я не имею в виду, товарищ полковник. Я имею в виду, что не исключаю возможности того. Ну, не исключаю того, что у них появятся тоже крутые самолеты, угу, угу, угу. которые смогут нашему упереться. Их же не остановит ничего когда они будут на Санбис. 18 год пошел. 18 й год пошел. Вот это ты заканчиваешь уже в следующем году, да? Да. Дальше училище какое хотел бы поступать? Летное Краснодар. Краснодар? Именно Краснодарское? Так точно. Ой. Может, посодействовать как-то надо? Может. Если есть вариант. Ну, конечно, есть. Чего же нет-то? Оставляй, пиши. Telegram что-нибудь. Номер? Телеграм пиши свой. Так, да, я запишу. Марк Рубинштейн. Такие парни нам нужны. Однозначно. Сейчас я возьму ручку. Марк Рубинштейн. Старший сержант. Казанская. Ага, все вижу. Подожди. Наш телефон! Два, два, три, два, Родители у тебя есть? Есть. Десирота? Не сирота? Не сирота. Батя, батя где-то слушает? В связи с видеть на Но он офицер или срочку служил? Нет, нет. Срочку служил в связи с этим. А сами родители откуда родом? Папа Магданирус, мама в Осетии. Мама Осетинка, а папа еврей, да? Так точно. Не, ну что ты смеешься, разве это как-то стыдно, я просто интересуюсь. Нет, ни, ни капли не стыжусь. Ничего ну, тут смешного нет. Что, что там смешного, Марк? Не, не смешно. Не смешно. Мы просто догадливо. Не, ну фамилия еврейская, мама осетинка. Ну что тут, что, что тут особенного, Марк? Многие удивляются, товарищ полковник. Да, ну, я Это удивляются обычно людям такого, знаешь, на склада характера. У нас же многонациональная страна, правильно? Поэтому Родина сказала: сел в кабину и отбомбился. Правильно говорю? Так точно. Сто процентов Ладно, значит, свяжемся мы с тобой. Когда у тебя заканчивается учеба? В 26-м году. Конечно. Весной 26-го, да? Так точно. Хорошо, будем на связи. Тебя наберет кто-нибудь от меня, скажет, позывной юрист с тобой разговаривал. Будем позовной работать. Позывной юрист? Да, будем работать. А вы этот, в Телеграме спишемся сейчас или нет? Я сейчас не могу у нас воздушная тревога, сеть, блокируется. Понятно. В Белгороде тревога воздушная. Бомбят нас враги-интервенты. Давай. Я вас понял. Давай. До свидания, всего доброго. Зараз, пан Йоген, зараз я напишу вам телефон. Зараз, зараз. Треба с ним попрацювати. Такие дурни честно кажучи, дуже добре седают на гачок. Я Надислав, пане Євгене. Поехали далі.